Люди имеют огромное количество желаний, но они воплощаются либо слишком медленно, сложно, либо совсем не воплощаются. В первую очередь, вам нужно обратить внимание, откуда исходят ваши желания, ибо они должны исходить из вашей души, быть настоящими и искренними, от сердца и от источника. Ваши желания могут резонировать с другими людьми, но они не должны быть полностью навязаны вам другими людьми. Ваши желания — это те, которые радуют ваше сердце и вашу душу, когда вы представляете, что обладаете чем-то, или делаете что-то, или находитесь с кем-то. Если эти желания вызывают у вас легкость, радость, воодушевление, вдохновение, подъем и другие позитивные эмоции, это означает, что эти желания исходят из вашего духа. Но если, думая о чем-то, вы боитесь противоположного, это означает, что вы концентрируетесь на страхе. На самом деле, очень часто, когда человек начинает видеть, что ему что-то в своей жизни не нравится, он начинает желать чего-то другого, противоположного данному. Соответственно, начинает рождаться дух противоречия. Человек из страха начинает желать другого, но в нем еще остается этот страх, это чувство неприятия того, что есть в его жизни. И человек продолжает какое-то время концентрироваться на том, что ему не нравится. И до тех пор, пока человек на это обращает внимание, желание оттягивается. Но как только вы начнете игнорировать то, что вам не нравится, потому что чем больше вы будете на это обращать внимание, тем больше вы будете это заякоривать в своей жизни. И единственный способ избавиться от того, что вам не нравится, прекратить отдавать туда свою энергию. Сначала может быть очень сложно, потому что мысль о нежеланном постоянно возвращается. Но в какой-то момент, тренируя себя каждый день, вы наконец-то будете уменьшать свое внимание в сторону нежеланного. В какой-то из дней вы почувствуете, что вы буквально мельком задеваете то, что вам не нравится, своим вниманием, а в какие-то дни вы совсем забудете о том, что приносило вам неприятные чувства. Так в какой-то день это полностью исчезнет из вашей реальности. Но параллельно тому, что вы отключаете свое внимание от негатива, от того, что вам не нравится, вам нужно переносить свою энергию туда, куда вы хотите. Относить свое внимание в то, что вам нравится, и в то, что вам приятно. Соответственно, вы просто трансформируете свою энергию внутри. Например, бедный человек — это вибрация, определенный набор чувств и эмоций, программы родителей или социума. И вот в какой-то момент вы все больше и больше чувствуете, что вам не нравится быть бедным, и у вас на этом фоне появляется желание богатства. Соответственно, вы начинаете убирать свое внимание и не обращать свои мысли на то, что вас окружает. И вы начинаете свое внимание переправлять на то, чего вы хотите. Как вы хотите себя чувствовать, сколько денег получать. Таким образом, вы внимание из бедности и энергию бедности повышаете до уровня энергии благополучия и богатства. Мы, как существа, развиваемся снизу вверх. И когда в нашей реальности какая-то сфера жизни находится внизу, и мы уже почувствовали, что она
ощущается как негативное, это значит, что наше существо готово эволюционировать и повышается в своих вибрациях. И ваша задача в первую очередь избавиться от чувства спеха и напряжения. Когда вы доходите до пика осознания, что вам что-то очень сильно не нравится, вы резко хотите изменить положение ваших дел. Чаще всего люди пытаются изменить положение вещей усилием, борьбой внутренней, непринятием этого, нелюбовью к тому, что есть. А еще чаще люди начинают делать много действий, быстрых действий для того, чтобы ускорить результат. Но эти быстрые действия исходят из напряжения и из страха. И тем самым уходит огромное количество сил на сжатие, на блокирование потока энергии. Получается, что человек делает много действий и с ненависти к тому, что есть, в итоге он стоит на месте, либо бегает, как белка в колесе. Мы предлагаем вам посмотреть на это с другой стороны и осознать причину замедления ваших желаний и дать ключ, как же легко и просто получать желаемое в свою жизнь. Итак, у вас есть ваш поток энергии. Это белый свет, протекающий через макушку вашей головы, пронизывающий ваше тело и заземляющийся. Вы соединены с вашим источником. Материализация желаний – это когда вы имеете свободный поток и умеете направить свои мысли в нужное русло с хорошей концентрацией. Но страхи, мысли и напряжение, когда они появляются в вашей голове, происходит сильное напряжение, и ваш поток не протекает на полную силу. Энергии становится меньше, и вы чувствуете дискомфорт, напряжение, неудовлетворенность. Все это сигнал того, что вы не полностью соединены с источником. Это означает, что его протеканию препятствуют определенные мысли в вашей голове. Почему же так происходит? Негативные мысли вибрируют на низкой частоте. Частота же потока вибрирует на высокой частоте. Соответственно, ваш поток – это состояние легкости, радости и счастья. Но когда в вашей голове появляются напряжение и негативные вибрации низкие, они препятствуют вашему потоку. Причина в том, что вы, когда не умеете концентрировать свое внимание еще на потоке и на своем теле, просто попадаете под разного рода вибрации. Это происходит только потому, что вы еще не научились управлять энергией, не осознаете ее и не чувствуете. Вы больше смотрите на физическую реальность, вы менее чувствительны, и вам кажется, что все является материальным. Но когда вы начнете развиваться и чувствовать себя как энергетическое вибрационное существо, вы почувствуете свое внутреннее состояние, и вы заметите, что когда вам неприятно и дискомфортно, это значит, что вы просто уловили из пространства нечаянно негативные энергии, которые вашему источнику не нравятся. По этой причине вы чувствуете себя плохо. Когда вы прислушиваетесь к своему дыханию и к телу, вы всегда сможете отбрасывать негативные мысли и чувствовать свой поток, создавая положительные мысли. Когда же вы не обращаете внимания на свои чувства и вибрации, в ваш поток могут попадать любые мысли, любого рода,
негативные, средние, чужие, те, которые вам абсолютно не нужны. Так ваша реальность становится хаотичной, ваши желания могут не сбываться, и вам может казаться, что мир вообще кружится не в ту сторону, а все ваши мечты и желания не сбудутся. Но мы пришли сюда для того, чтобы вибрации донести до вас эволюцию сознания и помочь научиться создавать свою реальность осознанно. Через эти слова мы доносим вам космическую энергию высокой частоты, чтобы помочь вашим сознаниям исполнять свои желания, воссоединяться своим потоком и жить более счастливой и благополучной жизнью. Итак, желание. В основе всего лежит энергия. Чтобы желание воплотилось, нужно определенное количество энергии. Вы желаете чего-то, и для этого у вас должна быть энергия, чтобы запустить ее в виде мысли в пространство Творца. Когда у вас мало энергии, вы, например, боитесь. Этот страх отнимает у вас энергию источника, и вы не можете запустить вашу мысль в виде большого потока желаний. Ваши страхи блокируют вашу энергию, у вас остается ее очень мало, и в результате вы посылаете очень маленький импульс, поэтому ваше желание очень-очень долго сбывается. Если же вы начинаете отбрасывать свои страхи, поток больше проникает в вас, энергии становится больше, и, соответственно, вы посылаете больше энергии, и ваше желание быстрее воплощается в реальность. Большая часть людей думает, что им нужно делать много действий, и тогда желание воплотится. Но мы хотим вам сказать другое. Важно освободить себя от страхов и напряжения, впустить поток энергии и направить его на желание. И только тогда вы начнете действовать. И действий может быть не так и много, но скорость воплощения желаний и эффективность будет намного выше и качественнее, чем если вы еще имеете огромное количество напряжения и много действий. Вы тратите больше усилий, вы больше препятствуете протеканию потока в вас, вы чувствуете усталость, опускаете руки, и вам кажется, что ничего не получится. Мы предлагаем вам абсолютно другой вариант. В первую очередь увидеть страхи и непринятие того, что вам не нравится, и сказать себе: да, это есть. Вы можете даже прописать то, что вам не нравится. После чего вы должны написать или подумать о том, что же вам нравится, и почувствовать положительную эмоцию. Хоть чуть-чуть, хоть немножко, но вы уже поднимете себя вибрационно. И так вы занимаетесь до тех пор, пока ваши страхи и непринятие не уменьшатся во внимании, и большая часть вашего внимания и энергии начнет переходить туда, где вам нравится, в те мысли, чувства, эмоции, желания и мечты. Когда вы перенесете свои мысли и вибрации туда, где вам приятно, где вам хорошо, и начнете улавливать состояние эйфории и радости, тем самым вы уже будете привлекать желание в реальность. Соответственно, вместо того, чтобы чувствовать себя негативно и смотреть на то, что вам не нравится, ваша задача перейти в состояние получения удовольствия просто от чувствования того, чего вы хотите, от предвкушения
от чувства, как это прекрасно обладать этой вещью, или быть с этим человеком, или жить в какой-то стране, или получать огромное количество денег. То есть ваша задача – это чувствовать, как это приятно. Тогда вы расслаблены, а источник течет. Он вас слышит, потому что он чувствует, как вы счастливы. И тогда источник начинает разворачивать Вселенную, чтобы это все воплотилось физически. Вы с помощью мысли запускаете свои желания в космос, и потом на физическом плане они воплощаются. Но вам дается время, чтобы осознать и почувствовать, чего вы не хотите, и что на самом деле хочет ваша душа. Поэтому иногда даже полезно, что есть время для того, чтобы вы могли проанализировать и избавиться от ненужного и в чистом виде визуализировать и желать то, чего вы хотите из сердца. Итак, что же еще является ключом в исполнении желаний? Это концентрация. Например, вы хотите денег, но вы привыкли мыслить мелко и очень сильно напрягаться. Вам кажется, чтобы получить большую сумму, нужно много лет, много действий, много труда. Но мы хотим вам сказать, что дело снова же в вашем потоке и в вашей энергии. Когда вы зажимаетесь, боитесь, очень много думаете, вы блокируете свой поток, энергии у вас мало и денег мало. Вы можете бегать, как белка в колесе, действовать, но все без результата. Когда же вы вдруг осознаете, что все лежит в вашем источнике, в энергии, в концентрации, ваша задача – отбросить мелкие мысли, блокирующие ваше сознание в потоке света, и четко направлять внимание на то, чего вы хотите. И если это деньги, то чем больше вы будете освобождать себя от напряжения и мыслей, и чем больше вы будете впускать поток, тем больше блага в виде финансового изобилия будет вливаться в вашу жизнь. Вы позволяете источнику протекать и направляете своим вниманием с помощью чувств и воображения на желание. И тогда спокойно и размеренно действуете, говоря себе: мое желание уже сбылось. Источник света и Вселенная уже запустили его процесс. И мне не нужно для этого сейчас спешить, делать огромное количество действий, напрягаться или бояться. Чего же бояться, если я уже осознаю все страхи? Это просто привычка ума возвращать вас в то, где вы были. Воспоминание, что это было неприятно, как сигнал того, чтобы почувствовать что-то более приятное. Этот контраст порождает желание, развитие, дорогу вперед. Поэтому, в каких бы положениях вы ни находились, и все, что вам не нравится, можно изменить, но не борьбой, а в первую очередь смирением, что так и есть, и переносить свое внимание туда, куда вы хотите, до тех пор, пока ваше внимание с того, где вам не нравится, полностью не исчезнет. Это ключ к вашему исполнению желаний. И еще мы хотим дать несколько золотых советов, которые помогут вам в воплощении желаний. В первую очередь, не рассказывайте о своих желаниях другим людям. Вы можете поделиться своими желаниями только с теми, кто с вами в сердечном контакте. Не бойтесь, что ваше желание не сбудется, ибо если оно исходит из источника света и вашего сердца, оно точно сбудется. Еще один ключ – это ваши записи.
записывайте свои желания, используя энергию любви и сердца. Представляйте, как из ваших рук, глаз и сердца вливается энергия прямо на вашу тетрадь. Еще важный момент – это держать фокус на вашем желании. На протяжении дня периодически направляйте внимание на доминирующее и самое важное желание. Другим же желаниям, которые менее значимы и находятся в балансе, придавайте меньше энергии. Так, день за днем вы будете осознанно воплощать свои желания. Помимо этого, обращайтесь к ангелам, обращайтесь к источнику света. Вы можете слушать нашу музыку и погружаться под нее в свои желания. Но есть еще кое-что. Это вибрация и очищение своего канала. Чтобы ваш источник лучше протекал через вас и ваши желания быстро воплощались, необходимо обрести с ним полный контакт. На нашем YouTube-канале вы можете прослушать медитации, которые помогают снять блоки и соединить вас с источником. Мы желаем вам легкого воплощения желаний в реальность.